Ну что ж, діти, настав час розказати, як з'явилась Хонда. Андрея мотивировала к покупке Honda это его слова были на эту машину есть все она стоит 30 гривен его половину можно взять в АТБ в отделе макарон он говорит на этот Топель ничего не найдешь на этот Топель никогда ничего нет а вот на Honda Стандартный К20А2 мотор, красноголовый, установлены дросселя 50 диаметра, как по регламенту. Два ряда форсунок, стандартная коробка и блокировка дифференциала. Подвеска стандартная, ну, соответственно, геометрия стандартная, но на саленблоках 6 и подвеска КВ вариант 3. ничего не поменялось сейчас точно все точно так же где их взять -то? это на конду. ничего. тебе. разболтовки надо как у японцев чтобы было а у нас никак у японцев 9 по 11 червня відбувся вже п'ятий етап тренувань United Time Attack Series. Цього разу місцем проведення став картодром Дніпрокарт у місті Кам'янське. Реєстрацію пройшли 37 пілотів з різних міст України. Команда CRC, як і завжди підготувалася до виїзду заздалегідь. Наконець це ти взяв камеру, не свій телефон знімаєш. Нормально, хоч. Догадався. Давай, пока, смотри, как намазывают. Нутеллу. Так вот, свинцом у нас забыли проблемы, он там Пределанные, это не ее родной, не хондовский, мы, то есть что-то всегда как, как колесо фортуны какое-то там примудрили, датчик примудрили, где-то словили там диагонали, там синусоиды, получилось. Ну и он так стоял себе, и потом перед выездом он тоже решил как бы выйти из чата не вовремя, и мы его все-таки решили назад поставить. Поставили на нормальный стекольный герметик, и он уже никуда не выходит. Иди посмотри, кто едет. Посмотри, последний раз. Во, все, давай, приступ. This is how I burn, burn, pow! Got a lot of style. Turn the music up. Give me run, run. This is how I burn, burn, pow! Got a lot of style. Turn the music up. етапу у нас найгарячіша заруба була з Артемом Рибаком. На жаль, на жаль, Артем не був присутній на останньому етапі. В той момент він був там, де він був потрібен більше. А саме в Херсоні. Боже, як это так, щоб без мату? Ну, я Ні. Із этих хипоних підписок. От, там, свинячим. И Артем, как действительно любовь к нему, он тот человек, который очень сильно и с первых дней помогает абсолютно всем. Ну и как, кстати, наш Андрей Константинович, я ничего, это очень важная тоже информация. Если что, знаете, вы вдвоем молодцы, вы достойны выпить этот вискарь вдвоем. Учитывая, что рыбак был занят, соперником нашим был как раз наш любимый Дэнс Одессы. Ah, Nossa Результатами суботніх заїздів, які у підсумку виявилися найкращими за всі три дні, команда CRC займала четверту позицію в абсолюті з найкращим часом 1 хвилина, 3 секунди і 57 сотих. Денис Ярошенко займав шосте місце. Гонщики – це ж такі люди, коли ти не об'їжджаєш, ти завжди знаходиш, чому ти не об'їжаєш. То есть это резина, это не прошивка-прошивка, это не додув колеса, передув развал не тот, минус не тот. Ну, в общем, всегда какие-то звезды, всегда мы находим, кто же виноват. коем веке у CRC и подвеска, подвеска, и резина, резина, и дождь не дуй, иначе все равно, она просто валит. Six weeks later. Андрея всегда не устраивает в машине что-то. Всегда. Не имеет значения, что он туда поставил, будь то подвеска, мотор, другой мотор, 23-й мотор, 3 турбины, 23 турбины, неважно, мусорина будет мало, его что-то все время не устраивает. Учитывая, что Honda это конструктор, и на него все есть, я думаю, что надо попробовать все. И мы поэтапно начинаем пробовать все. Команда CRC пропустила етап тренування у Полтаві і підготувалася до виїзду на сьомий етап, який знову проводився на Дніпрокарті. Цього разу реєстрацію пройшли 42 пілоти. Прогнози на цей етап. Ми перші, мабуть, в Україні. оттестили новый экстрим Hot Lab на новом каркасе. Никто его не брал, нет никаких отзывов, ничего, и мы ездили на экстриме на другом. А тут они в прошлом году, по-моему, заявили о том, что есть новый состав и решили его попробовать. Якщо, кажучи, відверто, наш перший виїзд він же став самим результативним. І чесно, ми просто І Ми розуміємо, що ми об'їхали взагалі, в принципі, все, крім Тесли. Ну тут варіантів. За підсумками заїздів у суботу, ми займали друге місце в абсолюті. З часом проходження кола 1 хвилина, 2 секунди і 25 сотих. По прогнозу на неділю, ми розуміли, що навряд чи ми зможемо результат поліпшити. Але у будь-якому випадку, ну, є три день, треба їхати. Сегодня умови в неділю не сприяли поліпшенню результатів. Підсумки трех днів для нас не змінилися. Друга позиція – в абсолюті. Мы когда первый раз приехали, мы из, по-моему, 13 человек заняли 12 место. Потому что мы с этого начинали. Начинали с 12 места, потом с 7 места, 6 места. И сейчас, да, вот у нас такая история. Что мы что-то нашли, что-то построили, сделали какие-то выводы. И Андрею Константиновичу любовь и уважение. Вот, и мы это прекрасно знаем, что это не просто результат резины и спирта, а еще у человека есть руки и и сжимаемость яиц. Вот в определенный момент где-то больше, где-то меньше. Поэтому на 0,2,25 где-то они у него сжали чуть позже. и поэтому, да, резина тоже молодец, но этот момент не нужно отменять, я так скажу.